Любимушек красотуши. Пришла она к бабушке. Бабулечка, скажу, намывай меня. Намывай, видишь, я шейку тебе подставляю. Симбулька. Что? Ой, балдерница, не могу. Любимка наша. Балдежница. Давай, скажи, занимайся мной, бабулечка. Всего ребенка нужно умыть, да, и носик, и глазки, и шейку. Дуняшка, интересно, вот ей будет реально постоянно так нравиться или до какого-то определенного возраста? Нюшка ведь маленькая терпела, но хотя Нюшке никогда не особо не нравилось умывание. А потом начала ее это отталкивать, уже взрослая Нюшка. И вот интересно, а Симба как? Или у нее это на всю жизнь останется? Любовь к бабушкиным умывашкам. И мне кажется, что у нее хвост продолжает расти, как будто бы он стал у нее длиннее. Хвост у нее практически вот, вот до сих. Вот размер хвоста, это ж надо, какой родился. Прям до шеи почти, до лопаток. Длиннющий хвост Симбушин. И мягкая девчонка рызая, мягкая рызая девчонка. Ищет, ищет, троит носом сиську. Смешная Симба, ты реально уже больше бабушки. В длину уже больше, в высоту тоже больше. По весу немножко еще не добрала. И все сисю ей надо. Лялечка наша. Ты лялечка наша, Симбулька. Симбишка, тримпампишка. Что там? Соседи гудят, да? Дуняшка. Луняшке лишь бы всех бы умыть. Лишь бы ей бы всех бы умыть.